Добрый день, друзья. Меня зовут Анатолий. Я директор строительной компании Маковеев. Это мой младший брат. Мы с ним вместе развиваем строительный бизнес. И на данный момент находимся на одном из наших объектов. Закончили очередной объект. Магазин Героя Фитнеса. Это наши заказчики Влад, Антон. Хотелось бы услышать ваше мнение о проведенных работах, о качестве, как вам все понравилось. Ну что сказать, все это наши друзья, с детства знакомые, так сказать. Несмотря на то, что у отца есть строительная фирма, решили обратиться к ребятам, так как часто общаемся и видим, как они ответственно подходят к своей работе, как они болеют за это, и совсем не пожалели. Все очень понравилось, сделали ремонт очень быстро, очень качественно, это самое главное для меня было. Ну и было очень спокойно с ними работать, то что все как по дизайну, я Анатолию и Роме показали, и никаких вопросов лишних не было, все сами на себя взяли, все сами решили, все получилось очень быстро, очень качественно, для меня это самый главный показатель. Поэтому спасибо, однозначно буду советовать их, обращаться еще, все очень понравилось. Тоже добавлю пару слов. Проект у нас был достаточно такой сложный, специфичный, то есть применялись какие-то необычные, нестандартные конструкции, решения. То есть такого в городе у нас, наверное, подобных ремонтов нет, магазинов с таким ремонтом. Что особенно понравилось, то что каждый этап согласовывался, то есть ребята звонили, предлагали такие решения, выбирали из них самое оптимальное, самое лучшее и уже по нему продолжали работать. Все этапы строго проводились в указанное время, то есть по срокам все вышло, как мы и ожидали. То есть мы планировали определенное время на ремонт, так и вышло. По стоимости также мы сравнивали сначала, когда у ребят была загруженность немного, не могли взяться за наш проект, сравнивали цены конкурентов, то есть предлагали нам гораздо выше стоимость, чем предложили Анатолий и Роман. В этом плане тоже очень приятно было работать с ними. Ну и по качеству, то, что мы хотели увидеть, мы увидели. То есть проект в точности соответствует своей задумке. Все очень, повторюсь еще раз, качественно. Это очень радует. Спасибо. Спасибо большое.